в Саратове, мужчина пал в пол и лежал там два месяца. И вдруг жена купила новый альбом Стаса Михайлова, включила ему его. И мужик очнулся, встал и выключил альбом. Потрясающая история. Как и наша первая номинация. И да, первая номинация сегодняшнего вечера. Реальный приход. Реальный приход звучит просто так, как будто сейчас за призом выйдет батюшка из зала. Нет, Николай. Да, дорогие друзья, мы решили первыми наградить молодых артистов, чтобы они не нервничали. Это опытным артистам, он все равно. Посмотрите, вот Костюшкин сидит. Где Костюшкин? Костюшкин? Костюшкин, ты где? Ну, Костюшкина даже и не позвали. А чем он Ты Понимаешь, он что... Что он сделал в шоу-бизнесе? Ничего, поэтому незачем приходить. Ну что ж, итак, хотела бы, кстати, взяла бы Только половину у клявера, ты они что, же про... все попилили. У них до сих пор брачный контракт работает? О, не боишься так шутить про Качкова? Они же тестостерон едят белок, а ты что? Небось, одну черную игру ложками. Да и то, небось, тебя кормят. Ладно, пока не наговорила лишнего. Да, ты вообще можешь не говорить ничего. Я объявляю номинацию.